Владимир, так что я тебя засужу, как, знаешь, как два пальца об асфальт. Нас, людей с Урала, отличает одна очень большая особенность. Мы очень остро реагируем на любую несправедливость и очень не любим вранья. Правда, она одна. Да? Так сказал фараон. Он был очень умен, и за это его звали Тутанхамон. Так вот, когда я говорил о правде, я объяснял, что такое правда. Это правда, когда ты рассказываешь о тех событиях, которые уже произошли. Дмитрий Куприн, 25 декабря ты снял ролик с названием «Будильник», в котором исказил мою фамилию и задал какие-то вопросы. На тебе будут даны ответы в этих вопросах в 16 части. На этом я с вами попрощаюсь. Всем спасибо, до свидания, до новых встреч. Нет, это была шутка. Здравствуйте, дорогие друзья. У меня огромная просьба к зрителям, которым не исполнилось 18 лет, не смотреть этот ролик. Итак, Дима Куприн не может жить спокойно. Ему очень хочется, чтобы его кто-нибудь опустил в прямом эфире. Бузатер отказался. И Дима как-то пытается вот хоть куда-нибудь, хоть как-нибудь. Дело в том, что на его канале 25 декабря вышел ролик опять в адрес там, будильника. Будильник опять в чем-то накосячил. Но начну я свой рассказ сегодня с прочтения комментария от Алексея Барсова, который он как раз 25 числа после этого ролика Куприна оставил на моем канале. Итак, был стрим у меня, ОК и ВК собирают информацию о тебе, знак вопроса. И здесь, пожалуйста, закрепленный комментарий от Алексея Барсова. Митьке Куприн. В ответ на вашу сегодняшнюю бла-бла-блашечку в адрес будильника, который к вам на удивление благоприятствует, спешу озвучить похожие речи. Митьке, прежде чем открывать пасть вонючую, у пьющего дегенерата она всегда пасть и всегда воняет, нужно внимательно следить за собственным изрыганием слов и уметь давать им опровержение, когда мозг отключается и память подводит. Помните бедного танкового стримера из якобы Украины, которого АПГ как будто довело до участия в боевых действиях, в которых он якобы погиб. Вы уже через 2-3 дня точно знали, что он жив. Но что он ваш почти кровный уралец из Свердловска. Но ни единым словом вы в дальнейшем не сказали своим зрителям, что ваш первый ролик был лживым. Ну, и о какой тут правдоподобной информации вы лечите, пьянь озерская? И, кстати, так мило слышать от вас про правдивость официальных СМИ. Дегенерат. Вот это Алексей Барсов оставил комментарий. Ну что ж, давайте перейдем вот к этому шикарному ролику от 25 декабря 2019 года. Кто врет? Росгвардия или будильник, кому все пофигу? Понимаешь, Дим, тут комментарий, тут много комментариев, да, мне вот понравился вот этот сейчас. О, не соскочил, вот. Ты отвечаешь Татьяне Шубиной. Он соврал во всем, потому что он не сказал главного, что Росгвардия уволила меня незаконно, с нарушением закона. Именно поэтому они и заврались, опровергая сами себя. Дима, я прям рыдаю. Тебя уволили законно, но ты нарушил закон. За это тебе дали
пинка под зад и выкинули тебя на улицу, как пса шлудивого. И будильник очень корректно все рассказал. Ну, что тебе опять не понравилось, а? В чем он соврал? Ладно, давай посмотрим твой ролик с моими комментариями, с небольшими, да? Или нет? Давай сначала поставим так вот ремарочку, да? Дело в том, что ты своим ротом говорил в ролике, когда обращался к этому стороннику Путина, да? Давай послушаем, что ты там сказал, а потом продолжим. Журналист самый первый, который со мной связался, это был журналист сайта 74.ru. И я ему предоставил копии вот этих всех документов. Первая статья вышла на сайте Ура.ру. Лживая статья. Я им написал в комментариях, что я на вас в суд подам, если вы не исправите кое-что. Они исправили. Но они не все исправили и не стали со мной связываться по поводу того, чтобы изучить полностью все дело. А вот журналисты 74.ru связались со мной прежде чем публиковать и опубликовали полностью достоверную информацию. Ну, насколько я понял, ты 3 декабря заявил, что только Урал.ру было неправдиво. Из этого можно сделать вывод, что ТАСС, вот эта вот газетенка, да, она правдива. Правильно? То есть ведь Урал.ру только ты хотел подать в суд. На ТАСС ты не рассказывал, что ты хотел подать в суд, да? Или как-то не так? Ну ладно, давай послушаем тебя, что ты там у нас рассказывал. Вильгельм Маркетинг, он же автор канала «Будильник». Прежде... Дим, а здороваться со зрителями как-то это не принято? Ну ладно, это я придираюсь, давай дальше. Чем открывать свой рот в отношении кого-то, чего-то, ты, пожалуйста, изучи подробно материалы дела, историю, все. Ознакомься с Извини, я тебя перебью, Дим. Понимаешь, здесь ты как-то мягенько. Вот на субботнем прямом эфире с Виктором Ивановым ты сказал так пожестче. Давай послушаем, что ты там сказал, да? А потом продолжим. Был такой момент. И почему этот человек имеет право заявлять? Не. Вот, а я тебя заступлюсь за Романа. Вот скажи мне, я служил в армии, Роман служил, ты служил. Будильник ни разу не служил. Не знает, что это такое вообще. Какое он имел право выпускать видео по поводу моей службы? Вообще заткнись и сиди ровно. Ты не служил, Хорошо, ты не имеешь права это лезть конкретно... туда вообще, обсуждать мою службу. Это зашквар какой-то вообще. Смотри, допустим... И, естественно, ну ты дослушай, Роман говорил конкретную ситуацию. Вот те люди, которые там что-то лайкнули, написали именно конкретно под тем видео. Человек не служил ни разу, не был, не нюхал портянок, вот как дословная фраза Романа. Если человек портянок ни разу не знает, как они наматываются, и он что-то рассуждает про армию. Слушай, замолчи, не говори про это. И вот тут тоже такой человек сидит, будильник, значит, ты ни разу не служил. Слушай, не трогай эту тему. Ну не трогай эту тему просто и все. Поехали дальше, да? Социальными источниками, прежде чем что-то говорить в адрес других людей и событий, о которых ты говоришь. Вот ты снял про меня 16-ю так называемую часть. Лайтовая версия 16 части, ты ее так ждешь, будильник пошел к тебе навстречу. Далее ты пришел к нему на стрим, начал рассказывать, что он врет про 13 лет, что он говорит 10 лет ты служил, а ты служил 13 лет. Ты, наверное, в этом ролике извинишься, да, что ты как-то что-то тебе привиделось. Ну, поехали дальше. И что ты там сказал? Что меня уволили за критику, да? За критику? Ну ладно, мы потом будильника включим, посмотрим, что он там говорил. В этом сказал. А теперь, Вильгельм Маркетинг, будь любезен, перейди по ссылке, которая у меня опубликована под этим роликом. Так, под этим роликом есть ссылка. Угу, хорошо. И прочитай статью информационного агентства ТАСС. Это не какое-то там желтое издание, это официальный государственный информационный источник. И найди на нем статью от 19 января 2019 года. Дима,
А скажи, пожалуйста, зачем перейти по ссылке и искать статью от 2019 года, если ты оставил ссылку именно на эту статью? Вот я кликнул, она у меня есть, да? Ну, давай еще раз кликнем. Вдруг я что-то перепутал. Вот твоя ссылка. Кликаем. Но мы попадаем сразу на статью, Дима. В чем подвох, я что-то не понимаю. Росгвардию уволили. Ну да ладно. Ну, волнуешься, нервничаешь, понятно. Тебе же надо хоть кого-то разоблачить, а то все тебя до тебя. Ну, давай, поехали дальше. Пока еще она доступна. И давай прочитаем эту статью. Итак. Дим, пока она еще доступна, ты знаешь, насколько я знаю, архивы вроде хранятся, если сайт не упадет, то они как-то не пропадают. Может, я в чем-то ошибаюсь, ты же у нас больше в этом продвинутый. Ну ладно, давай. Москва, 19 января, ТАСС. Причиной увольнения прапорщика Росгвардии Дмитрия Куприна стало невыполнение условий контракта, а не критика в адрес командования ведомства. Как сообщил ТАСС в пресс-службе Росгвардии, не откуда-то, понимаешь, Вильгельм Баркетинг, ТАСС это сообщили, а из пресс-службы Росгвардии. Прапорщик получал деньги от, внимание, иностранной коммерческой компании. Так, давайте перейдем на статью ТАСС. Вот это ТАСС, 19 января. 13-15. Угу. Мужчина получал. Я не буду сравнивать, все ты тут прочитаешь или нет, да, у нас же все-таки. Так, ряд СМИ. Я не вижу ссылки в этой статье на пресс-службу Росгвардии. Ну ладно, давай дальше послушаем. Не международной компании, а коммерческой. Это большая разница. О, большая разница между международной и коммерческой. Интересно, очень интересно. Давай, ты нам разницу, наверное, сейчас расскажешь. Давай, слушаем тебя внимательно. Маркетинг. Допустим, ты купил что-то, да? А потом тебе не понравился, ты брак оформил, и Но это защита прав потребителей. Да, согласен с тобой. тебе иностранная коммерческая компания возвращает деньги за бракованный товар. Ты получил деньги от иностранной коммерческой компании? Получил. Можно ли тебя за это уволить? Дима, а ты, извини меня, конечно, ты ухи поел или с сосны упал? Я не видел в законодательстве Российской Федерации, что военнослужащим запрещено покупать импортные, к примеру, вещи, да? Или бытовую импортную технику. Ты это к чему? И такой, руки так. Давай, дальше. Интересно, интересно. Пример такой, что-то как-то неубедительно. Давай дальше. Появившиеся, далее читаем статью, появившиеся в некоторых... А, это все уже? То есть про иностранную больше ничего не будет? Дим, давай я тебя огорчу. Дело в том, что там вот это вот иностранные организации, там, ну, вот запрещено, да, бабки получать. Я сейчас недословно, у нас же не 16-я часть, да. Там, представляешь, там, если читать дальше вот эту вот статью, то там еще написано от иностранных граждан, от лиц без гражданства. То есть разница какая? Международная компания, импортная, коммерческая. Как-то ты неубедительно что-то. Компания была импортная, иностранная или российская? А? Как-то не катит. Плохо подготовился. Давай дальше. СМИ и социальных медиа публикации о том, что прапорщик Куприн ДА был уволен из войск Национальной гвардии якобы за свои убеждения и критику. Так, якобы за убеждение и критику. И тут у нас листовка появляется. Ее зачитаешь, нет? Или давай я зачитаю. В июле 18-го прапорщик Куприн
на интернет-портале 2 видео. Завел на интернет-портале Ютуба 2 видео. 2 видеоканала, я думал, 2 видео. Партизан Гудинина, ну это опечатка, да. Дикий прапор на 2 видеороликах. На 2 видеороликах он находился, ой, простите, проклятые рудники, в военной форме, одежды и со знаками различия и принадлежности к Росгвардии, высказывая свои суждения и оценки деятельности Росгвардии, да, наверное? Высказывал свои суждения, оценки, что запрещено. Дальше. Также в ходе разбирательства было выявлено получение вот этой денежной суммы. Google этот самый там, Дублин. Или кто там? В сумме. Что тут? Для чего ты нам показал? Может, ты нам... ладно, давай, не будем бегать вперед. А то ты извини, я твой ролик один раз посмотрел, мне так интересно стало. Давай, дальше. Такой. Давай, рассказывай. Якобы за свои убеждения и критику командования не имеет ничего общего с действительностью. Угу. Причиной увольнения военнослужащего Росгвардии явилось невыполнение им условия контракта. Поступая на военную службу, он добровольно принял на себя обязательства и ограничения, которые определены законодательством. Ты принимал ограничения, которые определены законодательством, или не принимал? Если принимал, то тебя уволили законно. В чем Варкентин соврал? Давай дальше. Может, ты нам... Ролик-то еще не кончился, да? Сказал собеседник агентства. Собеседник агентства. Ты знаешь, я где-то слышал, что ты своим ротом очень давно говорил, что если вы где-то слышите, что сказал собеседник, имейте в виду, сказал собутыльник. Можно ли сделать из этого вывод, что ты уже очень давно, то есть до 3 декабря, до выпуска своего ролика, где ты своим ротом сказал, что Урал Гейминг был там не это самое, и ты в суд хотел подать, что ты знал уже 3 декабря об этой статье ТАСС? Я-то давно знаю, да? Еще в августе месяце я собирал вот эту 16-ю часть, а 9-ю это посмотреть, то есть я материал давно собирал это. То есть, что здесь тебе не понравилось? Ты нарушил ограничения? Ты не мог бабло рубить с иностранной компанией за свою творческую? Ты творчеством можешь заниматься. Еще раз, друзья, если вы являетесь военнослужащим, действующим, да, по контракту, и у вас есть творческие способности, вы можете вести свой видеоканал на Ютубе, выкладывать ролики, рассказывать там что-то про свой город, там еще что-то, сказки, все что угодно. Но вы не можете заключить с компанией Google договор и получать от нее деньги за монетизацию. Также не рекомендуется вам включать вот этот донаты собирать, да, что а вдруг вам из Америки денежку пришлют, и ФСБ придет и скажет ай-яй-яй. То есть завести, то есть творчество. YouTube это творчество. Я это не творчество, а вообще YouTube это творческая площадка, да, где люди там шутки, прибавки, все что угодно, да. То есть оценочное суждение в адрес руководства военнослужащим нельзя, да, денежку с иностранных государств нельзя. И в принципе, вот я не знаю, что касаемо творчества советских граждан, то есть с российских можно или нет, но лучше не надо. Есть у вас желание снимать ролики? Да ради бога. Но только вы сначала ознакомьтесь, да, нарушаете ли вы вот это вот, что там, контракт, что-то вот он сказал, я уже забыл, не выполнился. Вот. Причина увольнения Росгвардии — невыполнение контракта. Он добровольно принял на себя обязательства и ограничения, да, которые определены законодательством. Дима, где в данном моменте у нас есть незаконность? Ух, как страшно. А ли будильник виноват, что он статью ТАСС эту тебе не прочитал, не сказал свое мнение по поводу этой статьи? Так это не вранье будильника. Он же тебе делал лайтовую версию. Давай дальше. Может, дальше будет вранье будильника. Слушаем.
Он также отметил, что прапорщик Куприн получал денежные средства от иностранной коммерческой Иностранный, да? Правильно? Угу, давай. компании, что военнослужащим, безусловно, запрещено. Так ли это? Так, Дима, так. Тебе даже от иностранных граждан и лиц без гражданства запрещено. Не то, что от иностранной коммерческой компании. Да? Запрещено. Однозначно. Или покажи мне статью в федеральном законе о военнослужащих, где черным по белому написано, что военнослужащим разрешено получать деньги от иностранной коммерческой компании. Да? Так ли это? Военнослужащим запрещено получать деньги от иностранной коммерческой компании? Да? Это сообщает, повторяюсь, агентству ТАСС пресс-служба Росгвардии. Поэтому попытки придать его увольнению иную окраску не имеют под собой. Опять картинка. А что ты нам туда-сюда прячешь-то? Я что-то не понял. Ну ладно, это ж такой ход. Да, ты ж помнишь, как ты про отца, сколько отцов у Кадырова, Рамзана, да? Сейчас найдем, посмотрим потом, если не забуду. Как-то у нас, да это же я маркетинговый ход, туда-сюда там. Давай, продолжаем. Рассказывай. Никаких оснований, подчеркнули в пресс-службе ведомства. Однако в своих роликах... Так, погоди, давай чуть-чуть назад, а то я что-то забыл, там что-то говорил. Я перебил тебя, давай так чуть-чуть назад. Оп. Ведомства. Однако в своих роликах Что, так мало отмотал, что ли? Давай побольше тебя. Так, о. краску не имеют под собой никаких оснований, подчеркнули в пресс-службе ведомства. Однако в своих роликах, распространяемых в социальных сетях, бывший прапорщик позволяет себе искажать факты, в том числе касающиеся причин его увольнения с военной службы, опускается для оскорблений, дает неадекватные оценки деятельностью командования. Дима, это они все неправду говорят? И ты на них до сих пор в суд не подал? Это ты? Я тебя не узнаю, Дима. С этим надо как-то бороться. Они же врут, я так понимаю, да? Давай дальше. Войск и другим должностным лицам. Ссылки данного военнослужащего на то, что он не в полной мере обеспечивался по нормам, положенным вещевым имуществом, также не имеют под собой основания, добавил собеседник, отметив, что в дальнейшем Росгвардия будет избавляться от тех, кто нарушает закон. Так вот, Вильгельм Баркетинг, пресс-служба Росгвардии официально заявляет и открещивается от того, что меня уволили якобы за критику руководства и свои взгляды и убеждения. Да как они посмели? А из-за этого Вильгельм врет, да? Или что? Ну давай дальше. Пишет агентство ТАСС со ссылкой на источник. Дима, ты пиздишь, нет ссылки на источник. Ссылки данного военнослужащего на то, что он не в полной мере обеспечивается по нормам, положенным. Ссылки на источник не вижу. В ряде СМИ. Что я не понимаю. Будет избавляться от тех, кто нарушает закон. При распространении информации Куприн в конце года был уволен за службу за критики в адрес командования ведомства. А ты критиковал командование? Слушай, надо посмотреть вот эти два ролика, которые ты рассказывал. Во-первых, на комиссии сказали, что ты в двух роликах был в форме, но в одном ролике, как ты нам рассказываешь, ты был без формы. Ну, то есть не по гражданке был, да? Интересно, интересно. Давай дальше. А не какой-нибудь там, а из пресс-службы Росгвардии дословно пишется: никакой критики, понимаешь? Так что, Вильгельм Баркетинг, тут надо как-то тебе выкручиваться теперь, потому что ты же наврал, ты же сказал. А Вильгельму зачем выкручиваться? Он озвучивал эту статью, или он ссылался на эту статью, Дима? А?
Выкручиваться, наверное, нужно тебе. Потому что, когда ты своим ротом говорил 3 декабря про вот этот Урал, который там наврал, и ты на них в суд там подавал, да, чуть ли не стихами, ну, таки ты же не говорил, что ТАСС с 19 января тебя тоже оклеветал. Вилли тут при чем? Интересно. Классно, что меня уволили за критику. А пресс-служба Росгвардии это опровергает. Да, еще один момент. Все уже видели, и тебе я показывал, и всем я показывал лист аттестационной комиссии, в котором первым пунктом было то, что мне предъявляли именно критику. Как теперь поступить в этом случае, Вильгельм Маркетинг, если пресс-служба... Дим, ну про аттестационную комиссию я тебе уже рассказывал. Да, пунктов может быть 7, может быть 8, может быть 10. И если получение бабла, да, являлось 10-м пунктом в списке, а стало решающим, ну как-то ни о чем не говорит, да? Или нет? Или только первое, а остальные можно не читать? Это как ты нам приказ зачитывал про увольнение, да? Ты зачитал первую часть, а далее, где в тексте написано по результатам аттестационной комиссии было принято решение, и далее по тексту, да, что ты знал о том, что можешь получить бабки. Ну, это недословная цитата, я же не буду сейчас искать. Или тебе опять найти то, что я тебе зачитывал, и сюда вставить. У меня получается уже не ролики, а вставление старых кусков из старых роликов в новые ролики. Так в чем Вильгельм соврал, да, вот так надо. В чем Вильгельм соврал? Давай дальше. Служба открещивается от этого, а ты заявляешь, например, что меня уволили за критику и говоришь... То есть Вильгельм заявляет, что тебя уволили за критику. Именно. Угу. Ну потом мы послушаем, что Вильгельм зачитывал, да? Вдруг ты как-то что-то опять не услышал, не дослышал. Говоришь, что это все законно. Так если это законно, тогда почему Росгвардия официально открещивается от этого пункта, которым мне был предъявлен в аттестационной комиссии? Вот ответь на этот вопрос, Вильгельм Маркетинг, и перестань врать уже. Ссылочка на статью тебе под роликом будет. Так а в чем Вилли соврал, я не понял, Дима. Вот в чем вранье Вильгельма, Дима? Ты как-то опять куда-то не туда уплыл. Ну, давай сейчас послушаем кусочек из ролика Вильгельма, что он говорил. Ну, а потом продолжим, да? Ах, да, Дим. Нет. Я тебе еще покажу. Прикинь, что у меня есть, да? Росгвардия, официальный сайт. Пресс-служба Росгвардии сообщает. 19 января в час 54, 2019 год. Прым, да? Это то, что в ТАССе забыли скинуть ссылочку. Я это закреплю, почитаешь. Вот. Ну, а теперь... Сейчас я найду этот ролик будильника. Найду кусочек, где он говорил про твое увольнение. Вставлю, а потом продолжим. Да, скрин вот этого документа. Приказ от 14.12.18 года. Именно по 76-му закону о статусе военнослужащих. Видите, да? И конкретные статьи указаны. Это пункт 7 статьи 10, статья 27.1, которая отсылает на другой федеральный закон. Я сейчас вам коротко их покажу. Вот закон о статусе военнослужащих, актуальная редакция на 2 декабря 2019 года. Вот статья 10, право на труд. Ну и часть 7. Военнослужащие не вправе заниматься другой оплачиваемой деятельностью за исключением педагогической, научной или иной творческой деятельности, если она не препятствует исполнению обязанностей военной службы. При этом эта деятельность не может финансироваться исключительно за счет средств иностранных государств, международных или иностранных организаций, иностранных граждан и лиц без гражданства, если иное не предусмотрено договором РФ и законодательством РФ. Ну, между Гуглом и РФ нет никаких договоров. Ну и, собственно, Куприн не отрицает
фактов получения денег от Google. И статья 27.1. Ограничения, запреты военной службы. На военнослужащего, если иное не предусмотрено законами, распространяются ограничения и запреты вот этого противодействия коррупции и запреты закона о государственной гражданской службе. Это дебильный закон, еще раз скажу. В этом законе есть запрет на критику руководства. И вот эти запрет на критику руководства, собственно, нельзя критиковать военнослужащим. Вот этот закон о гражданской службе, и тут есть запреты, связанные с гражданской службой. И есть пункт, который я и в дипломных работах своих отмечал. Вот, пункт 10. Допускать публичные высказывания, суждения и оценки, в том числе в СМИ, в отношении деятельности государственных органов, их руководителей, включая решения вышестоящего государственного органа, либо госоргана, в котором гражданский служащий замещает должность гражданской службы, если это не входит в его должностные обязанности. Ну, собственно, вот из-за этого пункта все чиновники являются рабами, они не имеют права свое руководство критиковать. А теперь, Дима, расскажи, так будильник что соврал-то? Он рассказал, что тебе нельзя заниматься вот этими деньги получать, да, и от иностранных граждан, и все. Он зачитал ограничения. Высказывать оценочные суждения запрещено, да? Так в чем ложь будильника? Дима, иди проспись. Во-первых, ты до сих пор, после того, как ты вылепил таблетку памяти, да, я тебя попросил сделать вторую таблетку памяти, ты не сделал видео, где показал, что я заявлял, что тебя за пьянку уволили, да? Это раз. Ну а второе, где твои извинения перед будильником за 10 или 13 лет службы, да? Что будильник заявил, что что ты 10 лет служил, а ты 13. Ведь ты весь чат ему засрал на стриме. Дим, может, пора завязывать? Будильник тебе сказал, как вернуться, на какие, куда там зайти, что поизучать, да. И будильник очень надеется на то, что через 2 года ты ему оставишь сообщение, да, которое он читал во время стрима от другого пользователя. Дим, заканчивай ты. Ну, я понимаю, у тебя этот творческий кризис. И еще Фрида мне на стриме написала, что ты как-то там не очень лестно отозвался об Эрбеке Дзуцева, которому вроде ты друг. То есть я не пойму, то есть ты что, хвастался у Торопцева о том, что ты нашортил там 16 косарей, а для своего друга ты не можешь часть этих денег перевести? Или он тебе все-таки не друг, как и многие другие? Дима, сберись за ум уже, да? Я понимаю, тебе сложно. Но как-то заканчивай. Спрячь ты под шконкой, не отсвечивай. Ты мне все планы сбиваешь. Ты же хочешь 16-ю часть увидеть? Я рассказал недавно о том, что есть в планах 15-я часть, где я покажу ноябрьскую твою правду от 1 ноября. Да? Правда, она одна у нас. Тынтынтынтхамон сказал. Вот это я покажу тебе в 15-й части. А потом уже 16-я, она как раз встанет и в завершение 1-го сезона, и 2-го, а потом мы уже 3-й сезон начнем. А то сейчас, если я эту часть 15-й назову, то придется 3-й сезон открывать, и 1-ноябрьская твоя правда будет уже в 3-м сезоне 1-й части. Отдохни чуть-чуть. Вот сидишь там московскую биржу закрываешь каждый день, не закрывай. Ты же у нас аналитик, предсказатель. Я посмотрел твой вот этот ролик, который ты по гражданке, там, Грудинин, не Грудинин, этот, который якобы разбирали, который на каком-то там другом канале. Ну, ты совет такой дал. И как там, у кого там в долларах что-то там какая-то хрень, там, кредиты, не кредиты, переводите. Дима, а ты посмотри динамику.
роста курса доллара, да? Так, с 98 года, с 97 можешь начать. Посмотри, я думаю, ты сможешь это найти. Так вот, самый критичный был скачок, это с августа 98 по август 99, если брать. А дальше рост шел и шел, как бы. И доллар постоянно растет. Кого ты хотел удивить? Ладно, друзья, на этом я закончу. Всем спасибо, до свидания и до новых встреч. Дим, ты спросишь, что будет дальше? Ну, а дальше будет больше. Всем пока, друзья. Все эти брейкинг-бэды, однокнопочные сраки, тараны, они обратили внимание только на отцы. Хотя смысл был совсем в другом. Смысл был в том, что Тумсо заявил в прямом эфире, что он, его отец, его дед, его прадед боролись и будут типа бороться с этой страной. Понимаете, Дима не смог признать свою ошибку и снять ролик на основном канале. Он пытается своим хомячкам рассказать, что именно он имел в виду, снимая свой ролик. Но есть нюансы. Первое. Превьюшка ролика с надписью «Отцы Рамзана Кадырова». Второе. Название ролика «Сколько отцов у Рамзана Кадырова». И третье. Это описание ролика. Во время последней прямой трансляции блогер из Чечни Тумсо Абдурахманов, ныне проживающий в Польше, высказался по поводу отцов Рамзана Кадырова. А у меня сразу возник вопрос. Как такое может быть? Ведь отец-то он всегда один. Да? Но своим хомячкам Дима будет вешать лапшу на уши. Ведь он всегда прав и не может ошибаться, как его товарищ Миша Алферов. И да, Димочка Куприн, я с тобой не закончил. Тебя ждет долгая дорога в дюнах. Да? Жди 16-ю часть. Она будет.